Первые, даже не поняв ничего, даже не помолив от толка. Погибла глупость, полная осторожность, погасли, как свеча. Хрупкая гора четвертая стойко шла, шла, как приказанная, так, этот пережитого, От свинца над головой. А Галя уж И не помнила об этом свинце. Другое стояло перед глазами. Серое, Застришееся лицо Сони. Полузакрытые мертвые глаза И затвердевшие От крови гимнастерка И две дырочки На груди, маленькие такие. В этот момент Галя не думала ни о Соне. о физически до дурноты ощущала проникающие в ткани пули, слышала хруст разорванной плоти, чувствовала тяжелый запах крови. Галя всегда жила в воображаемом мире активнее, чем действительно. И сейчас хотела бы забыть это, вычеркнуть. И не могла. И это рождало тупой чугунный ужас. И нашла под гнетом этого ужаса, Зашла уже ничего не видеть ничего не соображая. Автоматная очередь вырвала ее из этого забытия. Вырвавшись, заломив руки за голову, Галя вдруг метнулась через поляну на от дирсанта, уже ничего не видя, ничего не соображая. А! Коротко -а -а -а. ударил автомат. С десятка шагов. Дались разлет сунулась лицом земли, так и не снял заломленных в Последний крик ее затерялся в булькающем хрипе, а ноги. Еще бежали, еще в конце мог носками тяжелых садов. Как будто замерло все. И даже калины ноги Дергались замедленными Точно во завтрашнего дня. Каждое утро ее обжигало нетерпеливое предчувствие ослепительного счастья. И завтрашний день не связывался в ее со смертью. В отличие от смерти, о которой каждый день глухим кашлем напоминала больная мать, жизнь была понятием реальным и ощутимым. Лиза твердо знала, что жизнь это существует, что она предназначена для нее, и что ее невозможно миновать, как невозможно завтрашнего дня. Но началась война, и вместо учебы в городе Лиза попала на фронт. А война злодейка распоряжалась по своему усмотрению человеческими жизнями, переплетала судьбу людей причудливо и непонятно. И поэтому Лиза сейчас летела через лес, как на крыльях, за подмогой для девчонок и старшины. Перед тем, как лезть в дряблую жижу болота, она затаенно прислушалась. Потом деловито подкатала юбку и храбро шагнула вперед. Жидкое месиво цеплялось за бедра, волоклось за ней, и Лиза продвигалась и с трудом прокалив, проскачиваясь, продвигалась вперед. Но не жидкая, живая, дышащая почва под ногами. Не, тишина были ей страшны. Страшным было одиночество, мертвая, загробная тишина, быстро, что Лиза, не успев сориентироваться, шагнула, инстинктивно рванулась вперед, всего на шаг в сторону, а земли не было. То мягкими тисками сдавила бедра, и Лиза увидела свет. Помогите! На помощь! Помогите! Жидкий одинокий крик E